Как гражданина государства и в то же время как христианин. Вот просто подумайте, хорошо, честно, трезво. Да, ну нас вопрос у меня Ну, приятно, неприятно, но очень полезная штука произошла. Я просто Чуть-чуть, слишком Смотрите, тут сейчас есть реальность присутствующий христианин, который считает, что президент Янукович до сих пор является легитимным... Ганьба! Ганьба! Это, а, вот, я хочу просто вернуть к тому, с чего начиналось. Вот пример Ярослава, пример Ярослава вот с плиткой кафельной, да, что действительно проблема в том, что наше мировоззрение является очень фрагментарным. Мы очень выдираем вытяжки из Библии, которые нравятся. Из всего потока новославов мы часто выбираем вот вещи, да, которые нам нравятся. Но вот если говорить так, или например, мы часто рассуждаем о том, идти христианам в политику или нет, представителям церкви, потому что тогда будет хорошо с выделением земли для церквей, с налогообложением религиозных организаций, со свободой, с или да, мы не целостно смотрим на политику и не целостно смотрим на потребности народа. Мы да вот чисто вот фрагментарно с позиции как будет хорошо или плохо по местным церквям нашим. И вот э, Бог создал человека как су социальное существо. Изначально так было заложено, что человек не будет жить сам по себе. И повеление плодиться и размножаться, создавать общество, да, можно сказать, оно же было добро, попадение, да? То есть это изначально Богом задумано. И Бог изначально задумал, как общество должно существовать. И в принципе, если мы э, смотрим, то... Например, в Ветхом Завете, вот истинный пост, который я избрал, защищайте там сироту и так дальше, социальные вещи произносятся. И в принципе роль церкви во многом это вот понять, а как же Бог общество задумал. И принципы Царства Небесного воплощать в Царстве Земном, смотреть на общество целостно, не с позиции пользы поместных церквей той или иной деноминации, да? Или не, и не пользоваться Библией, как атеист один вот сказал, но очень хорошо, что Библия это человек. Если ее долго пытать, она вам скажет то, что вы хотите. Ну, если вытирать разные цитаты, да. Вот кто реально до этого задумался, Серьез, а что значит всякая власть от Бога? да? Вот есть толкование Иоанна Златоуста по этому поводу 4 век. Что там говорится существительное, да, с одним корнем, два существительные. Есть слово «власть» как явление, да, а есть слово «властелин», ну, в, в украинском это так звучит, «влада» и «волода». Так вот, власть, как, как, ну, как институция, да, она изначально Богом задумана, это в бытие уже видно, да, что Бог полномочен человека. Но человек-властелин, начальствующий, да, он призван на то, чтобы по Божьим принципам руководить. Он должен защищать, награждать делающих добро и наказывать делающих зло. Если он делает наоборот, он теряет свою легитимность. Да? Это толкование Иоанна Златоуста, 4 век нашей эры. И вот церковь должна, вот вы сказали по поводу, что не в критический момент, а до того. А я вот хочу сказать а после критического момента, вот Майдан отшумел, что будет, будет война, не будет, непонятно, да, но все рано или поздно отшумит и затихнет, да, вот церковь должна э, занимать свою, там, политическую, социальную позицию не только в кризисные моменты, а каждый день, что Библия говорит по поводу священия в Дове да, что Библия говорит относительно, там, воспитания молодежи. В принципе, вот титушки как явление mm -hmm. появились, потому что церковь не, досуществ... не достучалась до сердец молодых людей. Мы mm -hmm. проиграли эту молодежь на данный период времени, да, но мы можем начать ее завоевывать прямо сегодня, mm -hmm. чтобы в будущий критический момент все совершенно произошло по-другому. Хочу похвалить Путина. В каком плане? Вот он, э, вот смотрите, у человека было видение. Он 15 лет назад Начал работать над масс-медиа. Он зачистил все каналы. Все каналы говорили, что примерно три года назад массово вот эта идея фашизма звучала, да, относительно каких-то движений. И вот это, представьте, вот то, что делалось сейчас, оно готовилось 15 лет то, что сейчас происходит. Вот я в Не этом плане хочу его... Он делает от ужасные вещи, негативные вещи, да? Но у него работала голова стратегически все 15 лет. Он еще 15 лет закладывал фундамент для вот этой критической ситуации. И это, в принципе, то, что должна делать церковь. Должна понимать, как мы работаем там с информацией, да, как мы влияем на молодежь, как мы оцениваем ту или иную идеологию. Вот мы по любой позиции имеем... должны иметь позицию. От недостатка видения. Я думаю, что самое главное, вопрос, был ли Майдан явлением от Бога, от человека или от дьявола? Я думаю, брат вопрос. Вот, и всем нам вопрос, потому что от ответа на этот вопрос зависит много многие факты. Окей, okay. Дмитрий, это на, на, эту, на эту тему? А, с, это короткий комментарий. А, вообще мы а, немножечко уклонились от правил диалектики, поскольку а, ушли от а, основы вообще и от определения. А, часто в риторике современных крестьян я слышу фразу, крестьяне не должны заниматься политикой, должны заниматься Евангелием. То есть, другими словами, мы пытаемся абстрагироваться от современных проблем и уйти в какие-то наши бытовые насущные, насущные проблемы. Мне кажется, как это вопрос покрывало, это они как-то более близкие, более как-то актуальны. Вы понимаете, да, что я? А зачем заниматься христианом политиком? Христос не занимался политиком, Политикой. Так вот, в чем нарушение вообще диалектики? То, что мы неправильно определяем понятия. Пасторы, проповедники. Из-за кафедры хотите вы того или нет, даже проповедуя Евангелие, вы занимаетесь политикой. Поэтому, если вы не будете заниматься общественной политикой, а только политикой микроплана, то есть своей церкви, то рано или поздно общественная политика займется Это тут да, я, я еще хотел добавить по поводу того, что вы это слово было сказано. Я сам, я прожил я в Беларуси большую часть своей жизни, и я видел весь я процесс, как все, все происходило, и потом я переехал я, я, сюда, и, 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 мне есть чем не сравнить. И вот что я хочу сказать, что вот... Мы, мы идем да. сюда, в Беларуси, да? Ага. Вот, то есть что, что, что в церквях в 90-е годы была свобода. Примерно такая же, что сейчас на Украине. И можно было и собираться, и проповедовать, и славить Бога. И люди это делали. Когда Лукашенко он начал закручивать гайки, вот тут вот очень серьезный вопрос есть. Хорошо ли это было для церкви или плохо? С одной стороны, да. Появились проблемы. Нельзя проповедовать на улицах, там нельзя собираться. Но при этом те люди, которые, которые остались верны Богу, они стали намного сильнее. Потому что в Беларуси, если ты говоришь, что ты верующий, то, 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 то это уже чего-то стоит. И вот тут вот, вот, вот как вот поднимался вопрос. А Майдан это плохо или хорошо? Я, я лично, я считаю, что это скорее хорошо, чем плохо, но однозначно сказать нельзя. И поэтому вот тут вот, ну, именно да, вот вопрос в том, что очень часто мы вот именно четко стремимся за, за, занять именно определенную позицию в политике. Там это. Церковь, я считаю, что она... Как организация не должна идти в политику, но как верующие мы можем принимать в эту иную сторону. Но это уже там получается наше право. Но самое главное, почему это все вот я хочу сказать, что самое главное это что мы должны идти за Богом и за его словом, несмотря ни на что. То есть если слово Божье оно оно говорит, где грех, где ложь, где правда то мы имеем право состоять за правду. Вот мы все там и стояли <Two> тогда. Мы вышли туда, потому что да. на, мы устали, от потому что и нас не Поэтому да, мы вышли. 미국. Просто чтобы вы понимали, что мы вышли на Майдан из-за этого. Это мило. Я буду использовать слово. Сестричка задала вопрос, почему тело бывает пассивное да, или не может идти в новую зрение. Мы молились, я встречал молитвенников, они действительно жизнь молитвенников, да? Но они говорят, ничего не надо делать, главное молиться, Бог это сделает. Да. Вот. Но я думаю, через кого Бог может делать это? Через нас. И когда на Иисус говорит ученикам, жатвы много, да? Делайте Молите Господи жат, на жатву, чтобы Бог делать на миру свое. И ученики молятся, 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 молятся да? И многие думают, что куда мы, мы молимся, да? Так, Бог, кому тут пришло? А кто мне говорит? А теперь идите, я посылаю вас. Понимаете? нас получилось 70 учеников. Понимаете? Где целый 70 учеников? Ну только где пошли? -то. Так же самые 70 молились. А теперь идите. Я даже не думаю. Вот вот. Она имеет два весна, да? Мы не знаем этот пример. Одно весло мы назовем в Молитва, а второе дело. Если мы будем только молиться, Лобка будет букву. Если мы молитву оставимо до подел, тоже букву. Но если это у нас будет вместе, молитву и действует, я думаю, все-таки мы будем Да, и пропишу. І Шеви, и... Володимир і Юрій. І все, мусимо закінчувати, бо метрополісан не пожалуй. Я был участником, когда приезжал сюда на Украину, деньги, да? и он делился своим опытом. Но это не тот опыт, который мы можем применять или там рассматривать еще давних времен, да? но тот, который в нынешнее время, только, только на другой земле. И он говорит, что куда, мы, куда бы мы ни приезжали, какой бы мы город ни приезжали для того, чтобы устанавливать там свою церковь. Прежде всего мы берем ответственность это молиться, благословлять властя. Ну и, конечно же, как свет мы туда идем и распространяем эту, ну, э, эту силу, которую нам, нам э, навели у нас Господь Иисус. И он говорит, что такая свидетельство оставлял, говорит, такая ситуация, вот церкви, другие подпадают под такие догонения, давления и государство ну, не трогало. То есть Господь каким-то образом, ну, свет естественно защищал их от этих утесков, от этого давления. И по поводу вот именно, что молитвы, да? Да, понятно, молитва и дела, это, ну, дополняют одно другого, но если рассмотреть одну ситуацию, которая произошла еще э, в э, раннее христианство, да, когда Павел, да, Павел, когда он был фарисеем, то он э, тогда принадлежал к вас и к и к к бабке. И Павел, э, будучи фарисеем, он имел надежду на зеленый парк. И что произошло? Христиане, это как народ, да, они что начали? Они начали в смирении молиться, тогда, просить, взывать Богу, да, Господь. Ну зачем же такое? И что произошло? Сверхъестественное сменение. И Павел занял другую позицию. И я думаю, что это ситуация, которая у нас произошла в нынешнее время в Украине, когда будущий э, мэр э, Макенко, да? Макенко он стоял от партии региона. И это когда произошло? Когда верующие начали каким-то образом хаяться э, за то, что они довели до этого времени. До этого времени вот я как церковь, да, как я как я, я, я и начал занял новую позицию, я начал молиться и взывать Богу, для того, чтобы произошло точно такое сверхъестественное осенение, как, например, тогда осенение произошло у Бабу. И что Ильматенко сразу же в один прекрасный момент развернулся и начал работать уже против своей партии, против партии региона. Поэтому мы ну, думаем, что ну, это неправильно. дуже не повинні просто до цього моменту. Тобто молитва і діло. Так? Я вірю особисто, що якщо людина молиться, але не, не, не збирається робити те, про що вона молиться, це не має сенсу. Е, да, дуже, вона, коротко, дуже, дуже коротко добре. За, за, щоб мали свою позицію по відношенню церкви, повинна мати свою завжди позицію. Це має бути як в пресі, так і в інтернеті заявлено любим пастерем, щоб люди знали. І хоч які тільки прийшли, чи давно в церкві, люди повинні ну мати цю бачити цю позицію. І друге, хай церква спочатку вис... вискаже свою позицію з... до вже проповідників, да? таких як Сандей, Мунтян, щоб було окремо була ця позиція. Бо якщо ми між собою не розберемося, да? Ну, да, то да. нам крістити ну, немає так, сенсу. Ну, повірте, Юрій, так. можна я захищу пастрі виписку. Я жартую. Я жартую. Я, так розумію, ми завершуємо. я просто завершувати. Хоча всі... нам тут бути? Я хочу просто прохання, навіть я би сказав, благання до всіх нас ревних, талановитих, найрозумніших. Ну, неправда, такі є. Не літа церква, молоді люди. Один простий уривок із послання до Ефеса, на У 4 розділі апостол Павло пише: 11 вірш знають всі на пам'ять. І він поставив одних, і кожен шукає, чи я апостол, чи я пророк, чи я євангеліст, чи хто інший. Але я хочу до 12 віршу всіх нас покликати. Ті люди, яких. Іноді заслужено а у більшості випадків протягом останніх трьох місяців незаслужено не критикував тільки лінивий. Не поставлені бути із кожним студентом в кожен день, коли вони по черзі були там, на Майдані, бути із кожним із них на Майдані. Він не поставлений бути з вами. Хтось вранці йшов а, вечором, а в день, хтось вночі ходив, він не може бути 24 години на добу, там з вами на майдані. І не може бути 24 години на добу на громадському чи на еспресо. Чи, чи 24 години на добу писати заяви. Всі заяви для людей, які потребують заяв, вчасно були сказані, зроблені, донесені до їхнього відома. Для нас усіх, як в церкві. Пастори чи апостоли, чи як їх називаємо, люди, які поставлені над нами, свою справу зробили. Їхня справа була приготувати святих на діло служби. Ви пішли на Майдан завдяки доброму служінню вашого пастора, який навчив вас стояти за правду, допомагати нужденним, захищати потребуючих та далі. Та далі, та далі. Якщо ви не пішли і тепер навдогін щось кидаєте, то ну, можна продовжувати дискусію ще нікомусь. Да? Але хочу, щоб ми просто пам'ятали всі ми завжди, щоб ми не виявилися винними в злослів'ї проти Божих служителів. Їхня справа приготувати нас, журналістів, писати правильно? Юристів захищати правильно, в суда. Людей працюють десь біля Верховної Ради і мають доступ до тих, хто має право законодавчої ініціативи правильні закони, пропагувати, воювати і голосувати, іншу будь-яку професійну діяльність робити правильно, виходячи із біблійних засад. Це наша спільна справа, а не справа нашого пастора. Дякую за да. А Можна маленьке? Місце писання, відкриття якраз. до миру, до миру до миру воно. Ми його просто згадували сьогодні це місце з полесянам. Мені якось десь рік тому питали мене шотландці під час розмови про референдум в Шотландії відділення. Ми якраз були в Польщі, і вони питають там, як вас в Україні взагалі, як вас там справи? И я так думаю, як получати це пояснювати, що у нас є там західна Україна, там Скітна, у меня папа русский, да, сурала. У нас сейчас каждый день там дома, мы то не говорим, то миримся, опять разговариваем, договариваемся, не говорите политики, ну і так далее. І я ну, по волосам третій треті розділ і стіл, де немає ні Єліна, ні удеї, ні обрізання, ні обрізання, ні Варвара, скіфа, Раба Свободного, але все і во Христос. І ми про це говорили сьогодні. І знаєте, я отак вот от брат якраз вставав і казав потім, що є да, інша позиція в країні, в да, церкві. Я так подумав, що церква це давно ще якось так подумав, що це найбільше щастя в Україні, що в нас є ну, Євангельська церква у Львові. Севастополі, да, там, в Луганську. І от в мене особисто переконання, що в той день, коли ми залишимося дійсно до кінця Христовими, то брат з, з Севастополя да, підійде до брат Севастополя, да, там, з, з, з Георгівська ленточка, яка є гвардійська, не Георгівська, да, підійде до брата, який під чорно-чорним прапором, він знає його щось обійме і скаже: слухай. По-перше, ты мне брат. Да? Я тебя люблю, потому что ты мой брат. И кто тебя как брата образить, От і, я не знаю, я за нього помилю, щоб Бог його простив, да? <рес> якщо ще що, щось що зроблю. Але а далі давай з тобою садимо і будемо говорити про історію. Я обіцяю тобі, що я прочитаю 25 книжок про УПА, про Любомира, про Андрея Шептицького, про Андрія Зунцова прочитаю, намагаюся зрозуміти, а потім я обіцяю тобі, що я прочитаю 25 книжок про історію КПСС. <рес> та, і, і ми з тобою самим обходимо. <рес> Без криків, да? а як дві розумні ну, людини сядемо як брат з сестрою, поговоримо про... Знаєте, не будемо бути, тому що мене видали з друзів в контакті, мене видавили з друзів. Знаєте, і, і от я не розумію, я навіть лайкав людям. Людина була антимайданівська, я її навіть лайкав її записи, коли вона писала про те, що там Бог грішників там засудить. Ну я спеціально лайкав, тому що я е, бажав їй е, приємного я писав. що давай якусь квітки на стіну вішав. І мене видали з друзів, я от, не розумію, за що вони видали з друзів. Хочеться, щоб по всьому був Христос Це. і така цивілізована дискусія. Тут, а тут є, ви знаєте прекрасно, тому що те, в чому є християнське, християнське супружество, воно є сильне, тому що у нас є спільна основа. Як у нас не буде різні характери, погляди. Ми завжди з моєю дружиною можемо повернутися до основи, тобто на якої ми базуємо Христос, Біблія, Його Слово, істина. І те саме християнин з Москви і християнин з Львова можуть зустрітись. І так, як Андрій сказав, обнятись вперше. Да, обнятись, а потім розмовляти на базі Слова Божого, на базі істини про правду, про лемточки і про прочі речі. Я думаю, якщо людина шукає об'єктивну істину, то в кінці кінців вона прийде до неї. Головне, щоб люди шукали істину, шукали Бога І все. Тому над цим позитивним акцентом я я дуже вибачаюся, але ми мусимо закінчити. Друзі, ну, без 5, без висім'яти десять десять, але в мене є кілька оголошень. Тобто ми помолимося на правильно, ми тобто повинні помолитись, просто віддати Господу це все.